Добрый день, друзья! Добрый день всем тем, кто собрались сегодня здесь, на почтовой площади. Я уверен, что сегодня очередной этап, новый этап, в который вступает наша страна. Каждый город, каждая громада. И сегодня очень важно от того, насколько будут развиваться города, села, мы нашли возможность повысить бюджет города Киева на 30%, увеличить его доходную часть. За счет разрушения коррупционных схем и многие коммунальные предприятия стали прибыльными. Мы закрыли огромное количество задолженностей по зарплатам, и мы находим возможность за тех средств, которые раньше оседали в карманах чиновников повысить зарплаты бюджетникам. В первую очередь, учителям и медикам. Понимая сложность ситуации, в которой находится наша страна, большая нагрузка ложится на социально незащищенные группы населения. И поэтому социальное направление одно из важных направлений. Мы открыли продажу самого дешевого социального хлеба в Украине. 4 гривны, 5 копеек. Такой хлеб продается в Киеве. Мы сделали большую часть лекарств, которые продаются по самым дешевым ценам в Украине. Мы сохранили бесплатный проезд пенсионерам, инвалидам, льготный проезд школьникам, студентам в киевском транспорте. Мы регулярно представляем социальную помощь пенсионерам, ветеранам, понимая, насколько это важно в той ситуации, в которой находится Многі з них нами багато зроблено, але ще потрібно багато зробити. І ми сьогодні йдемо на вибори для того, щоб завершити почати справи. І впевнені в тому, що ми зробимо все, щоб ні в якому разі не підвести і оправдати довіру киян. Ми вас не підведемо. Це ваш екземпляр. Всі документи офіційно дійшли. По перемогу зібрано висновань. У комісії є три дні законання відповідно. Тобто, документи всі отримали. Зараз я поки що не зареєстрований. Ви отримали тільки документи і наблизити трьох днів. Дасти інформацію. Ми зареєструємо згідно рішення Київської міської комісії. комісії, вас повідомимо про реєстрацію вас як кандидата. Я видамо вам посвідчення. Я з великим задоволенням буду чекати, коли я зможу отримати посвідчення кандидата на посаду міського голови. До наступних засідання.